часто бывали в Москве, были в телестудии Останкина и видели, что там очень много коридоров. В студии очень легко заблудиться. Вот представьте, такая история произошла со следующей героиней. Ее пригласили в программу Сельский час, а она попала в ток-шоу про это. Эротическое ток-шоу. Добрый вечер. Добрый вечер. А мы начинаем наше ток-шоу про это. И у нас сегодня в гостях очень известный в шоу бизнесе. Человечек буквально звезда за огромные деньги. Так, Ян, откуда это толстый чмо тут сделать? Ну, я видно, что-то напутал. Проходите вот сюда, в середочку. Да, пойдемте. Давайте, и для начала мы с вами представимся. Итак, нас зовут... Татьяна Ивановна Моржовая. И говорить, сегодня в нашей с вами программе мы будем... О хозяйстве. О каком таком? Хозяйстве. О мужленном хозяйстве. Наше хозяйство моржовые ноухого. На весь свет славится. Ну хорошо. Давайте все это условно назовем. Хозяйство. Хозяйство. С чего же все начиналось? Ну, значит, хозяйство моему мужу досталось от его отца. У отца-то, значит, было 80. Да, 80. Так он промеж сыновей-то и поделил. По 40 получилось. По 40 чего? <свят> ну ж не километров же. Так, полем, полем через речку в лесок-то упирается хозяйство-то. Ой, жених-то завидный был. О! -о, -о, -о! Все девки соседних деревень бегали на его хозяйство посмотреть. Ну, значит, кто просто приходил, смотрел? Угу. Кто руками щупал? А были такие, которые рулеткой мерили. О. Ну, а выбрал-то он вас. Меня? Ну, почему, собственно, вас. Ну, я тогда хоть и молодая была, но уже на всех хозяйствах в деревне побывала. И понимала, что здесь надо больше руками работать. Они да. а как нынешняя молодежь языком молотят и молотят. Не, ну, поначалу, как поженились, конечно, тяжеловато было. Да. Все руками приходилось хозяйство подымать. Бывало целый день на карачках. К вечеру ты спины не разогнешь. Но потом полегче стало, конечно, полегче. Лебедку купили. Да, трех девок наняли в помощь. С Институту народного хозяйства. Что такое институт уже даже есть? девок-то зачем наняли, говорите? Вот, милок, твоя правда. Я мужу-то тоже говорю, ну, девки-то нам зачем, Но ну? Зачем? Мужиков надо. О! А что он, Михалыч, у нас так. вернулся с Чернобыля? Ага. Так у него два хозяйства. А мужик, а мужик а? как то у Михалыча два хозяйства. Где они там, я не знаю. Так вот на свое. Другое государство выделило. <свят> не, ну я бы, конечно, бы с двумя бы справилась. Но сам понимаешь, тяжело. Как говорится, одна нога здесь, другая там. Ой. <свят> тяжело. Ну и нравы у вас в деревне. Одна здесь, другая. Ой! А вы городские! Можно подумать, а? Он Шурин у меня в городе женился. Так стыдоба позорище. Фу, фу. У его хозяйства нет. <реклама> так у жены есть. <реклама> Чего? Чего? Да, у жены может быть хозяйство. Милок, вот то, что у жены есть хозяйство, это тебя удивляет, да? А то, что у мужа нет, это нормально? Шо ха-ха! Я вам так скажу. У нас у Моржовых всегда хозяйство, знаете, где было? Yeah. Оп, в кулаке держали. Yeah. Бывало, председатель соберет всех мужиков в клубе. И ну и в морду мужиным хозяйством трикать. Yeah. О, говорит, смотрите, чтобы к лету у всех такого было. Yeah. Вот так. А мужик, мужики-то что? Мужики восхищались, конечно. Бывало, сядут, рты пораскрываю. Да тебе б, Милок, тоже бы нас понравилось, баб. Спасибо. Спасибо. У меня столько здоровья нету. <свят> ну, хорошо. А есть у вас доказательства этого вашего чудо-юда? А то у нас болтунов-то тоже тут на вам знаете. Конечно, Милок. На передаче-то не с пустыми <святый> руками. Вот. А! Утренние. Я мужа-то не стала будить, сама все сделала. Да ты бери. Бери, не стесняйся, но ну. у самого-то поди нет. Ты знаешь, милок, есть у меня одна мечта заветная. Хочу хотя бы одним глазком на хозяйство Путина посмотреть. Вот там, наверное, хозяйство. Милок! Вот, сразу видно. Человек городской, хозяйству непривыкший, Милок, похоже.